беспощадный и безгласный, материнским молоком в кровь вошедший, сильный, добрый, властный, иногда чуть-чуть сумасшедший. На просторах родных и в изгнании, в жизни, в смерти, в богатстве и в бедности, не нуждающийся в признании, а всего лишь единственном в верности, это вечный и настоящий, это воля, судьба, масть, порода. И в крови на пределе звенящий вечный зов моего народа. Мне нравится, у Веры Полосковой есть хорошее выражение, мне больше, мне кажется, что оно именно отображает суть поэзии. Мы трансляторы, чем мы чище, тем слышнее Господен смех. То есть все, что к нам приходит, оно все равно приходит с позволения Всевышнего, и оно вот пришло, и мы должны это правильно передать. Мне кажется, у каждого человека своя миссия в этом мире. Если мне вот это дается, значит, для чего-то, для кого-то это, может быть, нужно будет впоследствии. Когда мне было лет 20, у меня еще в этой ништяке, ну, и Тизека, они вот вечно удивляли, что как можно писать такие стихи мрачные в 20 лет. Потом был период... стихи начали светлеть, так скажем. Маме это очень понравилось, что не все черно бывает в этой жизни. Потом был период, когда была любовная лирика. Сейчас это больше какой-то, скорее, философия. Надеюсь, оно как бы вот этот источник не иссякнет. Те голоса, которые иногда приходят и что-то диктуют, я надеюсь, что я буду достаточно чистым ретранслятором этих мыслей и этих слов. Помоги мне себя не терять и тебя не терять в себе. Помоги на ногах устоять в каждой буре или борьбе. Помоги мне смиренно принять, что само не дано изменить. Помоги на других не пенять, в чем себя лишь и надо винить. Отведи от гордыни и лжи и от зла, что снаружи, извне. Помоги, направляй, укажи, да пребудь всегда светом во мне.